Российский оппозиционер Алексей Навальный, в августе этого года переживший попытку отравления, утверждает, что знает, кто пытался его убрать, и заявляет, что журналисты-расследователи фактически раскрыли дело о его отравлении. Навальный утверждает, что речь идет о группе сотрудников ФСБ, приказы которой отдает президент России Владимир Путин. «Я знаю, кто хотел меня убрать, я знаю, где они живут, я знаю, где они работают, я знаю их настоящие имена, я знаю их поддельные имена, у меня есть их фотографии». Результаты расследования опубликованы на сайте Навального. Его провела группа Bellingcat при участии издания The Insider, CNN, Der Spiegel и Фонда борьбы с коррупцией Навального. Расследование частично базировалось на расследовании о том, что Россия, вероятно, продолжает программу создания боевых отравляющих веществ, в том числе «Новичка», который разрабатывает Московский научный центр «Сигнал». Сотрудники Bellingcat исследовали данные группы из 3 человек, предположительно сотрудников ФСБ, которые находились в Томске в то же время, когда там был Навальный в августе нынешнего года. Один из участников этой группы, Владимир Паняев, как утверждается, одновременно входит в группу сотрудников спецслужб, которые курируют разработки «Новичка», которым и пытались отравить Навального. Паняев и еще 2 членов этой группы с фамилиями Осипов и Александров, как утверждает Навальный, тайно сопровождали его во всех поездках по России, начиная с 2017 года, о чем свидетельствуют данные об авиа- и железнодорожных билетах. Навальный также называет имена других предполагаемых сотрудников ФСБ, причастных к операции по его отравлению. Координатором операции назван Олег Таякин. Целый департамент ФСБ под руководством высоких начальников в течение 2 лет ведет операцию, в ходе которой несколько раз пытаются ликвидировать меня и членов моей семьи, получая химическое оружие в секретной государственной лаборатории. Конечно, операция такого масштаба и такой длительности не может быть организована никем, кроме как главой ФСБ Бортниковым, а он никогда бы не осмелился это сделать без приказа Путина, приходит к выводу Навальный. Он также утверждает, что несколько лет назад в одной из поездок испытывал симптомы, похожие на те, что испытал при отравлении 20 августа, а летом нынешнего года в Калининграде такие же симптомы испытывала его жена Юлия. Расследование не отвечает на вопрос о том, как именно яд попал в организм Навального. Политик отмечает, что он, как раньше и утверждалось, был вероятнее всего отравлен в томской гостинице, скорее всего 19 августа. О предполагаемой повторной попытке отравления, о которой писала популярная газета, Навальный также не пишет. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков прокомментировал материал в популярной английской газете The Sunday Times, в котором утверждалось, что 2-й раз оппозиционера Алексея Навального пытались отравить, когда он лежал в омской больнице. Данное издание – воскресное чтиво такое в халате. Есть фейки информационные, а есть уже такие сообщения, которые, наверное, можно таким емким английским словом, есть такое английское слово bullshit. Вот это bullshit. Большего не буду говорить, заявил Песков. Издание со ссылкой на анонимные источники в разведке писала, что вероятные агенты госбезопасности пытались отравить Навального 2-й дозой яда, прежде чем его удалось доставить в Берлин. По словам авторов материала, боевое отравляющее вещество из группы «Новичок» было на нижнем белье или одежде политика, например, на его ремне. Яд попал на вещи якобы после проникновения в гостиничный номер Навального в Томске агентов спецслужб. Газета также сообщила, что желавшие отравить Навального во 2-й раз устроили себе базу в кабинете главного врача Омской больницы. Заведующий отделением острых отравлений Омской больницы Александр Сабаев назвал статью вымыслом. По его словам, доступ в палату Навального был только у медицинских работников. Не было отравления ни первичного, ни вторичного. Это информационная утка. Все раскручивается ради каких-то определенных целей, считает Сабаев. Как заявил доцент кафедры зарубежного регионоведения и внешней политики РГГУ Вадим Трухачев, Британия едва ли не самая русофобская из всех крупных стран Запада. И она делает все возможное и невозможное, чтобы максимально осложнить России жизнь. Навальный стал ее орудием в той же степени, что и Скрипали, вне зависимости от того, что с ним действительно стряслось. И да, цель англичан – полностью рассорить Россию и Германию. По словам кандидата политических наук, исполнительного директора международной мониторинговой организации CIS-EMO Станислава Бышко, Навальный – это одна из всего нескольких фамилий российских политиков, которые знакомы среднестатистическому читателю газет наряду с Путиным, Медведевым, Кадыровым и Жириновским. Разумеется, любое издание в условиях конкуренции дорого бы дало, чтобы получить такой эксклюзив со стороны неназванных сотрудников спецслужб. В рамках российской медийной вертикали Навального приняли
принято называть нелепым термином «блогер». В западных же СМИ он всегда фигурирует как главный противник президента Путина и как лидер оппозиции. Также в политическом классе Германии и в целом на Западе существует полный консенсус относительно отравления Навального. Расхождения здесь могут быть только в том, каким образом необходимо реагировать, то есть каким должен быть объем и характер санкций в этой связи и достаточно ли тех персональных санкций, что уже были введены. Публикация ничего принципиально не меняет в существующем консенсусе, она его подтверждает. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Президент России Владимир Путин подписал указ, обязывающий госслужащих отчитываться о принадлежащей им цифровой валюте и других цифровых финансовых активах. Как следует из текста указа, докладывать о состоянии счета в биткоинах придется с 1 января по 30 июня 2021 года всем федеральным госслужащим, а также гражданам, претендующим на замещение должностей Федеральной госслужбы. Помимо своих накоплений, чиновники должны будут задекларировать криптовалютные активы супруга и несовершеннолетних детей. В уведомлении нужно будет отражать количество цифровых финансовых активов, их наименование, а также указать сведения об операторе информационной системы, выпускающей активы. Накануне правительство России внесло в Госдуму проект закона, приравнивающего криптовалюту к имуществу. Если его примут, владельцы криптовалюты должны будут декларировать свои доходы и оплачивать налоги. Декларировать нужно будет операции с цифровой валютой, если их сумма превышает 600 тысяч рублей в год. Также Путин считает, что работа в период пандемии коронавируса стала поводом для Единой России провести аудит своих рядов и выделить тех, кто готов трудиться на благо страны. Именно эти люди – залог успешного будущего партии, считает он. В понедельник, 14 декабря, глава государства выступил перед участниками первого социального онлайн-форума Единой России, посвященного добровольческой работе. Для самой массовой партии нашей страны повседневная работа в эти месяцы, работа именно рядом с людьми, работа на местах – это повод провести аудит своих собственных рядов, дать заслуженную оценку, обратить внимание на тех, кто проявил себя с самой лучшей стороны, показал себя надежным бойцом, добрым, сердечным человеком. Причем не просто человеком, стремящимся к карьере, а настоящим тружеником, готовым впрягаться в решение непростых задач, стоящих перед страной, сказал президент. Он уверен, что такие люди – мощнейшая созидательная сила в целом в стране, но и для партии они чрезвычайно важны. Именно с ними связано успешное будущее партии, ее достойное представительство и в общественной жизни страны, и на всех уровнях власти, полагает Владимир Путин. Путин назвал удовольствие, которое мы получаем, когда помогаем другим, одним из важнейших стимулов для самореализации. Несмотря на такие заявления президента, большинство людей считает, что Единая Россия – партия богатых или желающих ими стать. Большинство согласно с мнением, что это партия жуликов и воров. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Президент России Владимир Путин на встрече с правительством жестко раскритиковал главу Минэкономразвития Максима Решетникова из-за роста цен на продукты. Люди себя ограничивают, потому что у них денег нет на базовые продукты питания. Куда вы смотрите-то? Вот это вопрос. Это же не шуточки. В условиях, когда безработица растет, доходы сокращаются, базовые продукты дорожают вот на такие величины, а вы мне сказки рассказываете здесь, отреагировал Путин на доклад Решетникова. Он также выразил свое мнение по поводу экспериментов с ценами на базовые продукты питания. Глава государства поинтересовался, что министр предлагает делать в ситуации с подсолнечным маслом и на какой продукт он хочет вводить пошлину. Глава государства также отметил, что ввиду объективных причин из-за пандемии доходы граждан снизились. Кроме того, рынок труда стал испытывать определенную нагрузку, но пандемия никак не объясняет и не может объяснить повышение цен на продукты питания. Что делать с другими показателями? В частности, с ростом цен прежде всего на базовые продукты питания. Пандемия здесь ни при чем. Если в первых двух случаях понятно, сокращение производства, никому не нравится снижение доходов, но это еще люди могут понять в связи с объективными сложностями. А вот рост на базовые продукты питания – это пандемией не объяснить. Причем здесь пандемия? Резко отреагировал Владимир Путин. Глава государства отметил, министр сельского хозяйства докладывал ему, что производство сахара в стране в порядке и покрывает внутренние нужды, но цены на сахар почему-то выросли. Похожая ситуация с увеличением цен на подсолнечное масло, муку, макаронные изделия и хлеб. Я уже вспоминал советские времена, когда все есть, но не всем хватает, а здесь все есть, но не всем по карману. Послушайте, мы знаем, что нужно делать в этих случаях. Все инструменты сдерживания известны, надо только своевременно реагировать на то, что происходит, отметил президент. Также при количестве и качестве российского урожая рост цен в стране является недопустимым. Решить в течение недели, все согласования в течение завтрашнего, послезавтрашнего дня окончательно завершить и в начале следующей недели выпустить соответствующие управленческие решения в виде документов.
документов, подчеркнул Путин. После таких заявлений президента ритейлеры обеспечат россиян возможностью приобретать продукты по доступным ценам. Об этом заявил председатель президиума Ассоциации компаний розничной торговли Сергей Беляков. «Я думаю, что мы гарантированно обеспечим гражданам возможность купить продукты по доступным для них ценам», — сказал он. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.